нужно запомнить такую вещь, что кашель может длиться в течение 3 недель. То есть, если вы заболели простудным заболеванием и обратились к врачу, он сказал, что с вами все нормально, при этом у вас не растет температура, не прогрессирует одышка, вам не тяжело дышать, то кашель может быть с вами на протяжении 3 недель. В этом нет ничего такого суперсерьезного. Опять же, если вам стало хуже, и вы как-то в своем самочувствии сомневаетесь, в таком случае обязательно сходите на осмотр к врачу.